Здравствуйте, уважаемые коллеги. Я хотел бы открыть семинар, который называется «Энергоэффективный будинок Майкуте». Я хочу отметить то, что сегодня общество совладельцев домов, к которому местная власть относится, ну, я думаю, по-особому, и я надеюсь, что мы будем продолжать совместную работу. Так вот, общество совладельцев сегодня является, наверное, основой тех реформ, которые должны произойти в государстве. Потому что именно на этом небольшом уровне как раз и э, проявляются и действуют вот эти ячейки гражданского общества, когда люди договариваются о том, как будут жить, что будут делать для того, чтобы здесь нужно, и каждый вносит свою лепту. Вот это самое главное. Чем больше будет таких вот ячеек, таких вот образований, тем, я думаю, скорее в нашей стране будут происходить реформы. Мы это прекрасно понимаем, мы это всемирно поддерживаем. Я, э, вот вы все заметили, я надеюсь, о том, что социальную рекламу к нашему городскому празднику День Семьи мы сделали по-особенному. Мы сделали рекламу и сделали на основе фотографий домов, которых живут завладельцы домов и созданы общество влавладельцев домов и мы постарались чтобы на этих фотографиях были конкретно те люди которые проводят эту работу я надеюсь вы заметили эту рекламу или нет да. наш праздник дети. вот я думаю что это вот такое отношение местной власти и я считаю что вас необходимо поддерживать той работе, которую вы э, делаете. Я хочу предоставить слово э, Бойко Наталье. Я думаю, представлять не надо. Она у нас региональный э, руководитель Луганского отделения Ассоциации городов Украины. Э, вот эти на сегодня проекты, связанные с развитием э, общества владельцев, они, конечно, э, не могут э, ну, как сказать, осуществиться э, без определенной поддержки. Поэтому на сегодня я понимаю, что поддержка есть со стороны государства. Э, это э, поддержка со стороны международных партнеров и, конечно, ассоциации граждан Украины. Спасибо вам большое за вашу работу. Спасибо огромное. Предоставляю вам слово. Спасибо. Огромное. Э, уважаемые коллеги, уважаемые участники сегодняшнего мероприятия, как уже было сказано, я представляю графское региональное отделение Ассоциации граждан Украины. Это Всеукраинская ассоциация органов местного самоуправления, которая сегодня занимается содействием внедрению реформ. Но ну, вы поняли, что для нас очень важно местное самоуправление, органы местного самоуправления. Это наши клиенты, наши партнеры, Рубежанский городской совет, это члены ассоциации города Украины, поэтому вы наши основные партнеры, и мы стараемся в первую очередь все, что новое, лучшее, инновационное и в первую очередь международные донорские организации, помощь их прежде всего принести вам сюда, в ваши территориальные команды. Я хочу сказать, что реформа местного самоуправления в части энергоэффективности для нас очень важна. Потому что вы знаете, что энергобезопасность и создание энергоэффективных устойчивых громад сегодня это и цель нашего государства. Поэтому все, что касается энергоэффективности и в особенности, как правильно управлять этой энергетикой и на уровне жилого дома, это есть основа, фундамент вообще энергонезависимости нашей страны. И вот в первую очередь люди, которые являются сегодня назову иланкой, названному энергоменеджеры, это есть председатели ОСНД. Кстати, вы в первую очередь те люди, которые столкнулись с пересмотром управления энергетикой своего дома, потому что вы непосредственно заинтересованы в том, чтобы ваш дом сделать менее энергозависимым и в первую очередь с тем, чтобы это какую-то копеечку экономии превратилась. А, поэтому мы сегодня, собственно говоря, специально для вас в рамках проекта ⁇ Энергоэффективность в громадах ⁇ пригласили ваших коллег. Это люди, которые не только говорят об ОСМД, они занимаются ОСМД в городе Харькове. И они еще не только практикуют, а и защищают законодательство на уровне государства с тем, чтобы ваша жизнь была облегчена. В плане управления функционированием СНД. Потому что Юлия Самойлова, в частности, она не только глава правления ОСББ, она еще и член Национальной Рады при, по испытанию ОСББ при Кабинете Министров Украины. А это значит, что вся законодательная база, если есть какие-то несоответствия, если есть какие-то нормы, которые мешают сегодня развитию этого движения, они сегодня воспринимаются такое, как Юлия, негативно, и все предложения по усовершенствованию законодательства непосредственно выносятся на кабинет министра Украины. Кроме того, есть вот еще Алина Жесткова, она уже сегодня ведет сколько договоров с ОСМД по управлению? Пока восемь. Восемь. То есть она является физлицом-управляющим восьми домов в городе Харькове, непосредственно практикует юридически и практически управляя этими домами. И кроме того, еще преподает в институте профессиональном по непосредственно да, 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 в институте городского хозяйства именно по тематике ОСНД, то есть повышает их уровень знаний. То есть это чтобы вы понимали Уровень знаний и вообще о чем мы сегодня будем говорить, я вам представила участников. Кроме того, у нас сегодня есть еще представители а, непосредственно тех компаний, которые внедряют энергоаудиты. А вы знаете, энергоаудиты ⁇ это важно. Но чтобы понимать, как управлять энергетикой, надо посмотреть, где идет утечка и что в доме нужно сделать. Вот у нас есть в Луганской области прекрасная компания, называется «Зеленое агентство», его возглавляет Геннадий. Он сегодня тоже расскажет о том, что они практикуют в домах, как они выявляют вот эти вот потери и что с этим делать дальше. Ну и, конечно, а сейчас пригласили, почему? Потому что это сегодня серьезнейший ресурс, которым вы можете воспользоваться для того, чтобы скажем, внедрить проекты по энергоэффективности в ваших непосредственно домах ОСМД. И у нас от Ащадбанка участвует… Представьтесь, пожалуйста. Убежанского отделения Калышка Наталья Рудольфовна. Очень приятно. Значит, работать мы будем по вот этой программе, которую вы видите. Работаем до 11.10, прерываемся на кофе паузу. И в следующую панель уже там буквально на 15 минут прервемся, попьем кофе-чай. И э, начнем вторую панель уже непосредственно. Вы видите, как Я предоставляю слово, конечно же, собой Лаю, пожалуйста и мы начинаем работать. Да. Уважаемые коллеги, давайте построим рабочих, чтобы это не были сплошные лекции. Если есть какой-то вопрос, поднимаем руку, задаем и выясняем то, что у вас непосредственно волнует. Ну, я начала с приветственного слова. Добрый день, дорогие коллеги, друзья, соседи. По-другому я всегда зову. Дорогие соседи, мы начинаем с вами наши загальные сборы. Я хочу представиться. Помимо того, что я член Национального совета, представленный здесь предстающий, да, в зале есть еще один член Национального совета, Пашмакова Татьяна Алексеевна, которая восстановилась М -м -м -м. теперь. Она долго не участвовала в наших во всех мероприятиях по своим личным проблемам. Ну, теперь ну, Татьяна Алексеевна уже в строю. Я думаю, все эти новации, которые про будут проводиться на уровне Кабинета министров Украины. Она будет непосредственно вам тоже докладывать. И она сейчас инициатор создания, восстановления регионального совета. Это следствие национального совета. И региональный совет должен работать в Сиродонецке, в Луганской области обязательно. И вы должны инициировать, чтобы это заседание проходили. И должны его перезавантажить, пере его, скажем так, Татьяна Алексеевна сегодня мне уже рассказала, какие трудности уже есть в том, чтобы региональный совет э, да начал свое заседание, свою работу. Я так думаю, что она вас сможет организовать организовать это, вокруг этой проблемы и все разрешится. Ну, в принципе, хотелось бы вам сказать о том, что э, в настоящее время немаловажную роль играет общественность и общественные организации. То, что мы здесь с вами собрались, это благодаря тому, что общественные организации провели инициативу в 2010 году и в 2015 шест... году вышел закон про соблазн право правовластности, который, в принципе, э, расставил точки над собственностью в многоквартирном доме. Все вы это прочувствовали, будучи здесь представителями ОСББ или общественности, что теперь по-другому смотрят на ОСББ, в принципе, в целом, на многоквартирный дом. Теперь у нас уделяют внимание не только домам, где созданы ОСББ или ЖСК, или ЖК, но также удивляет в принципе, внимание и домам неорганизованным. Главная задача, которая преследовала общественность, в принципе, это все было связано с энергосбережением. Потому что в домах которые не организованы, проводить энергосбережение бессмысленно. Я вам хочу сказать из опыта Харькова и Харьковской области, что в 2000-х годах в Харькове поставили приборы учета на отопление в неорганизованных домах, поставили приборы учета горячей воды общедомовые. Результат, эти приборы очень дорогостоящие, поработали буквально месяц. Почему? Потому что оно не надо было жителям этих домов. То есть жители были не заинтересованы. А прибор это такое устройство, которое показывает, что все сразу недоделки, все изъяны. И поэтому буквально месяца два эти приборы поработали. И что жители сделали, когда получили платежки с завышенными показателями? Потому что прибор все посчитал в доме. И открыты окна подъездов, и открытые двери, и открытые форточки в квартирах, и технические этажи, и крыши, и лифтовые шахты, которые, извините, как ерхонская труба все выдувает. В результате просто жители... Тяли и не отказались, а просто-напросто уничтожили эти приборы, потому что отказаться от них было не нужно. Поэтому э, мы задумывались о том, как же все это правильно организовать, и нам необходим был инструмент. Вот инструментов по энергосбережению в Украине в Украине, как и в целом в других постсоветских э, странах, в том числе и как в Европе выступают инструментом организованные общественные организации. Мы не говорим, что ОСББ это общественная организация, это объединение собственников, но тем не менее, когда общество объединяется в какую-либо информацию, то это и, и, есть организованный дом. Только такими организациями <свят> можно что-либо делать. Это не ноу-хау Украины, поверьте мне. Мы сейчас работаем в рамках э, э, европейского проекта, который занимается странами Азербайджан, Грузия, Молдова, Украина, Беларусь, Германия. И когда мы изучаем опыт этих стран, мы приходим только к одной мысли, что без ОСББ, а поверьте, Украина выступает, как всегда, там forever, Впереди всех. Все теперь и грузины, и молдаване, все называют дома свои ОСББ. Там хотя по-другому у них идет, но они тем не менее называют ОСББ. Только через ОСББ можно что-либо в многоквартирном доме привести его в то состояние, которое называется уже энерго, энергоощадный, то есть энергосберегающий многоквартирный дом. Сегодня мы здесь с вами показать не только теоретически о том, как это должно быть. Всю теоретику, теорию мы уже все с вами прошли, мы очень много наслушаны. Но мы хотели бы поделиться практическим опытом. В будущем, я так думаю, в Луганской области, а мы э, сейчас большое внимание, я как в принципе за этим заинтересована, чтобы восток Украины был такой же сильный. Сильный восток Украины и в этом направлении. Чтобы к нам приходили те же технологии на восток Украины, которых, которым пользуются наши, скажем так, соседи или, не, наши, ну не соседи, наши друзья, не знаю, вот, побратимы с, с, с западной Украины. То есть когда в этом году попытались остановить теплые кредиты, а вы о них уже слышали, особенно на следующий год, то сейчас общественность подписала петицию до президента Украины, до кабинета министров Украины, для того, чтобы вот эти теплые кредиты восстановили, чтобы дали возможность нам, с вами попытаться воспользоваться этим хорошим продуктом. Я тут, мой сейчас банк будет рассказывать о детали кредитования, а я покажу на личном опыте, как это все происходит. Поэтому сегодняшний семинар будет для вас, для вас плодотворный, но он не заканчивается на сегодня. Поверьте мне, мы будем чаще вас приглашать, чтобы вы через личное осознание, через свой, скажем так, здравый эгоизм, дошли до того, что ваши жители должны жить лучше. Вы должны, вы должны быть путеводной звездой, ни в коем случае не Данка, который сердце вырывает, а именно путеводной звездой для своих жителей, чтобы вы вели в светлое будущее антитарифной политики. То есть мы прекрасно понимаем, что сейчас творится, да, и мы должны от этого защититься. Если нас не защищают сверху, мы должны защититься внизу. Поэтому в добрый путь, дорогие соседи. Мы начинаем наш семинар, я так думаю. Наталья Ивановна, Пожалуйста. Так, значит, мы идем по программке, уважаемые коллеги. слово предоставляется Алине Житковой. пожалуйста, презентации. Вы не возражаете, если я буду как бы презентацию отправлять, и отсюда с места мы будем общаться. Я очень рада еще разочек приехать и побывать. И на душе мне как-то не так волнительно, как в прошлый раз, потому что лица знакомые. И когда я ехала и продумывала, о чем рассказать, то я понимала, что в принципе, как бы тематику понятно, мы все время дублируем, дублируем, акцентируем внимание и на значении э, энергоэффективных мероприятий, и проведении, и на том, как вообще роль сейчас УСМД занимает в сфере, вот, в, в нашей жилищной сфере, вот именно в рамках реформ. Но все-таки хотелось бы что-то сказать вот с расстояния с прошлой поездки, что происходит вокруг этой темы сейчас, что актуально и как продвигается. Все-таки хотя сдавать вот донести скорее такую новостную информацию, <laughs> потому что базовую вы уже все, конечно же, понимаете и еще раз ее дублировать, я думаю, не стоит. И поэтому вот в своем материале я попытаюсь акцентировать внимание ваше на трех на сегодняшний день законодательных проектах, которые обязательно должны привлечь наше внимание. Честно вам скажу, как юрист, как практик, не люблю работать с законопроектами. Почему? Потому что можно убить много времени на это, но может не свершиться. Или свершиться настолько поздно что уже закон э, теряет ту актуальность, которую бы он имел год назад, если бы вы своевременно как бы реализовали и приняли. Но на сегодняшний день нельзя уже говорить о том, насколько актуально принятие закона о жилищно-коммунальных услугах. Я вообще не понимаю, как мы существуем в этой сфере в таком отрыве да, от базового законодательства. То есть мы с вами тех, кто занимается самоуправлением в многоквартирном доме, да, то есть реализует управление через э, э, органы управления, то есть управление ОСМД, ревизионную комиссию. Есть люди, которые в многоквартирном доме нанимают на работу управляющих. И я сама являюсь тем человеком, который так или иначе в каком-то формате помогает самоуправлению вот в разрезе, который дает закон нам часткового управления. То есть у меня и правление какие-то функции берет на себя, и что-то отдает мне. Вот в этом отношении мне очень тяжело на сегодняшний день, как я думаю многим другим, без базового законодательства. Более того, та возможность, которая сегодня у нас есть в работе в проекте, в таком международном, когда в Минске вот буквально там, неделю назад, когда мы участвовали в достаточно серьезной конференции и был представлен и из Германии достаточно опытный человек, который 30 лет отдал своей жизни управлению многоквартирными домами в Германии, имеет свою достаточно успешную компанию, и мы ему обрисовали ситуацию и правовую в том числе, которая сложилась на сегодняшний день. И в этой системе люди работают, выживают, как он говорит, если бы мне сейчас сказали, что все эти условия в Германии, я бы туда не вернулся. А мы, понимаете, как мы уже оптимистичны, и мы настолько проникли с верой и прониклись с нашей ситуацией, что мы в любом случае возвращаемся, мы в любом случае никуда не поедем и будем здесь работать. Но человеку, который привык делать свое дело, да, понимая, что закон его защищает, вот Наталья Ивановна не зря как-то так, может, не совсем умышленно, но оговорилось, что мы должны защищать закон. А я бы хотела, чтобы ситуация настолько радикально поменялась по отношению к нам, чтобы закон нас наконец-то защищал. На сегодняшний день действительно мы как общественность мы настолько развили, мы настолько актуализировали перед нашими законодателями, перед нашими а, органами власти вот как бы роль общественности, что мы на самом деле понимаем, но ну, нам нужна нужна молодая кровь, потому что ну, на самом деле это очень тяжкий труд донести туда эту необходимость, инициативу, достучаться в то время, когда очень сильно корнями влезли монополии в законодательство. Они лоббируют, они защищают свои интересы, то, что на сегодняшний день продолжается эта ситуация. И по газовому кодексу мы в этом году ощутили, у кого были топочные котельные, мы ощутили однозначно как бы на себе эти инновации. Ну, во-первых, у СНД все с топочными котельными заплатили предоплату во всяком случае, в Харькове это случилось. За транспортировку, за расходил газу, все заплатили предоплату. И я хочу спросить и у наших законодателей, и всех остальных, скажите, пожалуйста, вся страна, которая не была связана с институтом ОСМД, понятия не имела о том, что надо заплатить вперед или просто умолчали этот момент, как, каким образом перед газопоставщиками, перед расподельщиками, перед транспортировщиками рассчитали все остальные и коммунальные предприятия тоже. Если они тоже рассчитались предоплатой, то о какой услуги по содержанию дома можно вести речь? Почему? Потому что люди не платили предоплату. Вот в чем дело. Если я понимаю, денег никто не положил в этот сосуд, значит там его изначально нет этих денег мы скажем так мы не передовое звено а мы экспериментальное поле это я вот как профессионал в части права говорю то есть мы все реформы на своей шкуре в СББшнике как бы отрабатываем выживут не выживут но мы настолько живучи, что мы выживаем выживаем благодаря чему сначала сомневалась и думала что, но это наша особенность. А потом оказалось, что нет, в цивилизованном мире действительно вопрос коммуникации и доверия в нашем деле, в общении со собственниками, стоит практически на первом месте. И несколько раз, вот уважаемый господин там Вернер Меркель сказал о том, что действительно общение с собственниками, их своевременная проинформированность, их осведомленность в вот, законодательном поле имеет очень большое значение. Это базовая хорошая часть успеха управления в таком доме. Но у нас, знаете, как всегда крайности. Дашь чуть-чуть людям больше знания, начинается хаос, паника и начинается... Почему? Потому что отсутствует доверие не только к нам, отсутствует доверие к государству в целом. И перед нами стоит какая-то космическая задача мы должны наладить какие-то такие отношения с нашими собственниками, чтобы либо жить отдельным миром каким-то от внешнего хаоса, либо постараться объединиться и повлиять и на внешний хаос в том числе. Таким образом запускался на Вишнево 14 дом с топочной своей, когда я уже фактически сложила крылья и сказала, я не могу повлиять на эту ситуацию. Мы заплатили предоплату, мы отработали все требования, которые нам выставили, но газ нам все равно не давали. Нас запустили 28 числа после того, как люди мне помогли. И собственники, они начали просто штурмовать горячую линию кабина. Mm -hmm. Причина была раскрыта немножко позже. Я по лимиту газа заказывала 5000 кубов, а выделено нам было всего 1000. То есть я понимала, что 1000 кубов на полмесяца мне все равно бы не хватило. И так или иначе, нас запустить раньше, чем на тысячу кубов, никто не собирался. Какие бы условия я не выполнял. А следующим условием харьков была просьба заплатить предоплатой за ноябрь. То есть вот после этого мои крылья немного, скажем так, опали, я начала просить а, помощи у собственников. Это вот то экспериментальное поле, о котором в целом можно говорить. Поэтому закон о жилищно-коммунальных услугах, законопроект в каком состоянии сейчас, чтобы вы понимали он базовый, он переплетается со многими другими законопроектами и действующими законами. И нельзя его, проигнорировав, тянуть реформу и энергоэффективности, и внедрять те же кредитные программы. Почему? Потому что завтра управляющие будут теми, кто будет промежуточным звеном между собственниками и организациями, которые будут кредитовать между банковской сферой, между программами государственными и институт управителя без базового закона просто не имеет права брать на себя такие полномочия. И я бы засомневалась, доверять ли управляющим такие сферы, как кредитование и все прочее. Поэтому мы должны, абсолютно должны решить, разрешить эту проблему. Какая ситуация на сегодняшний день? Законопроект зарегистрирован под номером 1581 д 2 ноября он был на слушании в комитете и был рекомендован для принятия, для взятия за... для второго читания, но до сегодняшнего дня его не вынесли. То есть основные вопросы, которые этот законопроект должен разрешить, закон разрешить, ну, у нас абсолютно однозначно должны быть обозначены участники правоотношений в сфере предоставления жилищно-коммунальных услуг. Потребитель, управитель многоквартирного дома и исполнители коммунальных услуг. Вот обозначить четко права и обязанности всех этих сторон это задача данного закона. Документом также предлагается установить порядок оплаты жилищно-коммунальных услуг. Вот, кстати говоря, может быть благодаря уже этому закону и придет абсолютно четкое понимание, что должно быть идти в формате предоплаты что должно идти после э, полученной услуги. Хотя, конечно, весь телевизионный мир так или иначе ориентирован на предоплату. Вот насколько мы анализируем, то есть сначала идет оплата, потом идет потребление и товара в том числе. Потому что на сегодняшний день абсолютно четкое разъяснение НКРЕ и Облэнерго, которые дают это разъяснение вот в части электроэнергии, абсолютно четко определились. Все-таки электроэнергия это товар. И мы с вами покупаем товар. Ну, это единственный товар, который можно взять, а потом заплатить, если мы говорим о товаре. Больше у нас ни в каких сферах не получится такого маневра.